On va aussi parler des armes anciennes russes, bien évidemment, témoignage de ces pages glorieuses de l'histoire russe passée dans les combats et dans la construction de l'empire, de ce glorieux empire russe. И я также буду рад представить вам старинное русское оружие, которое участвовало в боях, и в том числе один из чудеснейших свидетельств того славного прошлого русской армии, которая создавала Российскую империю. En fait, il s'agit ici de cet objet vraiment précieux, commémoratif, mais dont l'état laisse bien sûr à souhaiter. En fait, de quoi s'agit-il? Il s'agit d'un sabre pour l'infanterie, modèle de 1841. Donc l'état de conservation n'est pas excellent, mais ce qui est important surtout c'est de voir cette petite notice qu'on voit gravée en or sur la lame de ce sabre, et en fait en syriaque ça porte donc deux notices très importantes. Память турецкой войны 1877 года, en souvenir de la guerre contre les Turcs en 1877, et de l'autre côté de la lame, le 7 et 8 juin, Plevna, 1877. Donc apparemment, cette arme, enfin le propriétaire de cette arme, ce russe-là, il a participé à la guerre russo-turque de 1877-78, et surtout il a participé à la première prise de la forteresse turque Plevne, qui a abouti à un échec finalement, qui s'est avéré un échec pour les Russes. Ça reste néanmoins une page glorieuse, un fait d'armes important dans l'histoire de la Russie. И вот этот вот замечательный образец русского оружия, удивительный предмет, собственно говоря, это пехотная сабля образца 1841 года. Состояние его, конечно же, далеко не идеальное, но что очень важно, это надписи, которую выгравировали и золотом на обеих сторонах клинка, которая говорит о многом русскому сердцу, который понимает значение русской военной истории и тех славных традиций русского оружия императорского периода. Итак, с одной стороны, мы читаем в память турецкой войны 1877 года, а с другой дата 7-8 июля, Плевна, 1877 год. Собственно говоря, это говорит нам о многом. Это говорит о первой попытке штурма, взятия Плевны во время русско-турецкой войны 77-78 годов. Русский отряд под командованием генерала-лейтенанта Шильдера Шультнера пытался захватить турецкую крепость. Эта попытка не удалась, и тем не менее она остается примером мужества и храбрости как русских, так и турецких, конечно же, солдат, образцом воинской доблести обеих сторон и славной страницей истории русского военного искусства.